Всем привет, вы на канале Макс Игроман, и сегодня мы сыграем в Чернобыль Ночь катастрофы. Наверное, когда вы смотрите это видео, вы уже знаете, что в 1986 году, 26 апреля, произошел взрыв на Чернобыльской атомной электростанции. Ну а сейчас мы побудем в эту ночь. Сейчас игра Закимова, поэтому мы пойдем в этот кабинет. Опа-на. Это чё? В смысле? Топтунов, ты куда сел? Алло? Топтунов? Тут Дятлов? Ладно. Блин. Ты чё? Обнаглел, что ли? Это мое место. Ах ты. Фигов.
Нормальный, блин. Боже. Ну и чё прыгают? Это что-то с чем? Похоже, сейчас будет бум. Боже, Дятлов, как ты руководишь? В общем, ребят, сейчас было все нормально, ничего не взорвалось, так что все нормально. Ха-ха, вообще. Я первый, кто зашел на этот сервер. Давай же. Спидран. Акимов. Оп. Оп, оп, оп. Быстрее. Оп. Все. Мы уже на ЧС. Я первый, кто идет. Ну что, подождем где-то, сами присядем.
Четко, долго никто не идет. Опа-на. Ты кто еще такой? Температура нормальная. Топтунов будешь. Павер. Человечка делаю. Чё-то логично, конечно. Ну, может, ты это идешь.
Ну что ж, приступаем, хлопцы. Чё-то нифига не работает. Нормально все. Опа-на, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Чё-то как не задается. Чё понизить? Опа-на, Дятов пришел. Чё-то нам нормально не дают подрывать. Нормально. Ребят, в общем, знаешь, что так непонятно, как ту фиговую мощь мы еще больше понизили. Боже, врубайте все. Врубаем экстренное. Повышение мощности. Нет, да нифига не повышение. Ребят, я ничего не понял, как тут вообще. Нормально. А все нормально? А? Да быстрее. Ну, включай все. Короче, какая-то фигня происходит. Что такое? Чё он? Я не понял, что он сказал. Нифига не понимаешь. Вы что делаете? Нормально. Да. Поднимайся. Что ты?
фигня происходит? Мне кажется, только хуже делаю. Почему нас тут не 6 человек, а 10? Повышается. Окей, давайте повышаем. Если упадет, то конец. Чё экаешь? Не, блин, нет. Три дятлова. Где вы такое увидите? Только в Роблоксе. Ребята, они реально не понимают по-русскому, придется немножко прибегнуть к украинскому. Может, им еще и на арабском сказать? Я даже не знаю. Топ 50 лет. Нифига себе совпадение к 4-му реактору. Где? Чё там опять? Крыша взорвалась. Это у нас самое частое явление. Чё там? Экшона за 5.
ребят, в общем, они мощность почему-то не повышают. Поскольку это повысили. Повысьте. Все очень плохо. В общем, ребят, сейчас мы выходим из этого Черноболя. Или как там его? Надоел он реально. Ну, теперь заходим в лифтинг. Чувствую, уже сниму 30 минут. А потом я позже выпущу, ну, через минут 20 еще выпущу такое отдельное по этой игре такой видос. Это лифтинг симулятор. А как вы думаете, что я тут буду делать? Стоять, качаться? Вот магия в том, что я не нажимаю. Вот мои руки здесь. Вот руки. А он сам качает. Ну, секрет в том, что у меня автокликер, потому что эта игра очень сложная. Вот тут без автокликера не обойтись. Если ты будешь кликать, ну ты так эту игру пройдешь за лет так 5, или 6, или 7, или за 8. А так намного быстрее. Что у тебя палец будет просто ломаться от того, сколько ты нажимаешь. Как видите, у меня 400 квадриллионов силы. Ну, почти 480. Ну и монеток у меня 740 QA. Вон, видите, у меня вот сколько там силы. Вот это все.
Ну вот, он сам я. Мы уже снимаем 33 минуты. Ну а сейчас мы потопчем. Ладно, ребят, на этом будем заканчивать. Всем пока, вы были на канале Макс Игроман. Подписывайтесь, ставьте лайки за мои старания. Ну, а это видео закончилось. Всем пока-пока.